кто спится. Кто там? Где тут кто там? Где тут? Сколько коробок! Просыпайтесь! У нас дом скрипит! Ау! Как скрипит! А! Дом скрипит! Ну, просыпайся! Котенок маленький. Все. Я просыпаемся. Экстренное случай. Видите, сколько много всего. Горе-го. Уже утро. Давайте распаковку делать. Может, нам нового котика сегодня еще прислали. Если будет новый котик, то буду рад. А я больше. Нет, я. Нет, я. Не ссорьтесь. Пошлите распаковку. И всем привет, ребята! Вы на канале Макс Бакс. Сегодня у нас распаковка. Вторая часть. Собачек и котиков приехали в новую квартиру. Давайте распаковку. Вау, сколько цветов! Да, конечно, много цветов. Давайте вот этот цветочек мы поставим вот сюда. Значит, нам еще еду принесли. Сок! Давай слушай сюда. И поставим ее в холодильник. Еще что тут есть? Шоколадка и костюм новый. Прикольно. Да, прикольно, серый косик. Давайте тут еще стаканы красивые у нас тут. Может постоянно скрипит дом, что давайте сегодня приедем в новую квартиру на первом этаже. Она хоть не скрипит. Ура, новый котик, это мой друг 80. Все, мы спать. Давай спать. Эй! Ты зачем лопнул? Уходи. Странные звуки очень. Давай ты тут будешь спать. Я сказал тут. Видите? А мы будем делать распаковку. Этот цветок поставим вот сюда. А этот цветок поставим вот сюда. Вот этот цветок. А этот цветок. Украшение на кровать. Ваза. Что тут хлопает? Кто это? Морожка. Моя шапка будет сейчас. Молочко. И еще одно. Будет у нас тоже закрывать. Посуда. Ой, мы так за неделю не справимся. Давайте уже лучше пойдем. Ну, пока что эти коробки подождут. Придем и заново все распакуем. Пока что все сюда положим. Пошлите, пошлите. Пошлите. Пошлите все. Да, пошлите. А кто, мы так пойдем? Бесовестно? Да, только я. Заходим. Поехали! Сохранение, загрузка. Как обычно. Сохранение или загрузка.
и поедем в парк. А, кстати, сегодня мы приедем в новую квартиру. Угадайте, какую? Ты что, на мое мороженое? А что на мое мороженое снял? Вот. Вот эту. Или вот эту даже. Мы еще не знаем, но пока что мы едем на автобус. А вот мы сейчас поедем на поезде. Погнали! Почему даже в автобусе скрипит? Реально скрипит. Давайте в самом низу нас ждет вокзал. Поезд, подожди! Фух. Прикол. Скоро поезд наш уедет. Погнали. Что у нас поезд? Оправляется. Двери открываются. Все, двери только открылись. Зачем вы волновались? Следующая остановка. Улица Парковая. Встреча улица Парковая. Ну и всем пока. Вы были на канале Макс Бакс и кошечка Мальчик. Ну и всем пока.